И всем привет, с вами Макс, и это Little Inferno. Да, это довольно старая игра. Я очень давно хотел в нее поиграть. Нет, не сейчас. Я очень хотел, да, повторюсь, очень хотел в нее поиграть. Сейчас у меня 21 час. У меня дождь за окном, я лежу укутавшись и решил снять первую серию. Новая классическая игра. Так, я смотрел прохождение, но вот только первый раз начал в нее играть. Нажмем. О, да. Гори. Сделал погромче. Я буду вам делать озвучку. Очень приятный голос. Поздравляем! С законной покупкой нового камина Little Inferno Entertainment. Мы с любовью создаем каждый камин, чтобы согреть ваш дом и ваше сердце. Оставайтесь в тепле. С любовью, мисс Нэнси. Tomorrow Comparison. Жечь! Ладно, я не буду. Так, правила и условия. Просто. Что подлазить? Монеточка. Блин, у меня, конечно, взломку скачал, блин, не надо. Ну, я буду тратить все по мелочи. Не переживайте. Ну, какую есть скачал, да? Боже мой! Вы уже сожгли все свои вещи? Ничего страшного. Вы всегда можете купить больше. С вашим новым каталогом. С любовью, мисс Нэнси. Вы получили каталог Трубочист. О, Little Inferno. Коллекционный плакат. Плакат ограниченного тиража в рамке. Может потерять ценность при сжигании. Подходит. Кукуруза. Изготовлена с использованием только натурального кукурузного сиропа с высоким содержанием фруктозы. Также используется в качестве автомобильного топлива. Подходит. Кубики с буквами. Дополнительный аксессуар для блокировки ненормативной лексики, облегчающей восприятие детей. Будильник. Это был всего лишь сон. Да, в то, что я поиграл в эту игру. Чья-то кредитка. Идем за покупками. Все. Давайте. На одно лицо, ребятки, на одно лицо. Давайте пожигаем. О, паучок. Хорошо. А кубики, кубики. Так. Стоя. И будильник. С добрым утром. Так, пока у нас тут все горит. О, вы просто отлично справляетесь. Но не волнуйтесь. Ваша Little Inferno не похожа на другие игры. Здесь нет никаких очков. Здесь нет никаких результатов. Нет заданий на время. Просто разожгите славный огонь. И грейтесь в свете развлекательного продукта высокой четкости. Но нельзя заниматься этим бесконечно. Конец неизбежен. Оставайтесь в тепле, мисс Нэнси. Tomorrow Comparison. Благодарю за такое очень приятное и теплое письмо. И пусть оно тут пока догорит. Так, ускорю это дело. То хочу, знаете, побыстренькому первую серию снять. Да, это, кстати, вторая серия из моего марафона видео. Следующую увидите, ну, попозже. Как ясно, да? Чья-то кредитка. Идем за покупками. Сломанный магнит. Почему-то не прилипает к металлу.
Очень странно, да? Спящий идол. Похоже, он спит. Набор батареек. Дополнительные батарейки в комплект не входят. Обычный кирпич. Имея их в достаточном количестве, можно построить город. Все. Кредиточка. Дожигайся. Ну не зажги эту. Ну магнит. О. Ну а то закрутит? Нет. Окей. Идол. Батареечки для подзарядочки. Привет. Есть тут кто-нибудь? Мы не знакомы, но я подумала, что все-таки скажу вам. На улице так холодно. Я уютно устроилась перед камином Little Inferno Entertainment. Здесь так славно, что я могла бы остаться здесь навсегда. Как жук в манке. То есть жбан в манке. В банке. От сахарной пухляши. По скрипту это для вас. Чье-то фото. Благодарю. А теперь жжём. Хоть тут все и так достаточно легко поучить, но почему-то мне решили дать взломку. Я думаю, это не помешает нашему расслаблению. Честно, я сам хотел бы по обычному. Обычный кирпич, имея их достаточно... можно построить город, читали. Доисторический факел. Будьте осторожны и не ставьте его возле вашей соломенной хижины. Деревянный велосипед. От 0 до горения за 60 секунд или быстрее. Игрушечный пират. Трудно найти более загорелого парня во всем белом свете. Так, догорай быстрее. Давайте возьмем один кирпич. Вот так. Это все. Вот так. Кирпичом все подавил. Все. Надо будет закупить этих кирпичей и в натуре дом построить. Все, факел. Велосипед. О, бой. Все, садись на него, красавица. Привет, это снова я. Пахнет так, как будто что-то горит. Вы тоже купили камин Little Inferno? О, похоже сейчас, что сейчас он есть у каждого. У всех моих знакомых есть такие. И у всех, кого я не знаю, мне тоже есть. Сжечь предметы очень весело, но будьте осторожны. В инструкции говорилось, что есть кое-что опаснее огня. Но я ее сожгла. Так что мы никогда не узнаем. Ваша новая подруга. Сахарная пухляшка. Ням. Так бы и съела. Будьте осторожны, кирпичи в последнее время на голову падают. Все, жжем. Ура! Комбо! Тут неожиданно. В натуре неожиданно. Капец, как все разгорелось. Так, кирпичи, работаем. Сейчас я еще возьму кирпичей, чтобы все это подавить. Хотя давайте в топку. Пусть все горит. Красота. Я надеюсь, вы тоже там все укутанные в одеялко. У вас дождик за окном. Приятно, размеренно. Слушайте мой приятный тихий голосок. И наслаждайтесь. У меня есть еще пару игр, которые я буду снимать. И они будут очень приятны. Так, next. Чей-то семейный портрет.
Чем больше ты смотришь на них, тем больше они кажутся тебе знакомыми. Пакет семян. Мгновенного использования, радость садоводства без неудобств, солнечного света и усилий. Банка со светлячками. Ты не захочешь открывать ее утром. Мои фотографии. Можно сжечь фотографии, нельзя сжечь воспоминания. Вот, кстати, да, интересно. Ну, что у меня тут есть? Ну, давайте, да, вот, превьюшку прошлого ролика. Закажем, пусть будет. Сюда портрет. Баночку рядом. Сожжем мое видео, да? Ага. О, какое красивое. Нет! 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 Ну, о, кстати, они что-то скривились. Ладно, пофиг. Это снова я? Ха-ха! Я уже сожгла все свои вещи. Пришлите мне что-нибудь. Мне нужно больше светлячков. Перетащите прямо сюда, в этот конверт. Маленькую. Все, короче, давай дальше. Тут светляков. Базара ноль, подруга. Пришлите прямо сюда этот конверт. Маленькую баночку светляков для меня. Окей, спасибо. Все, пожалуйста, письмо отправлено. Эх, картина совсем искривилась. Вот мидбой, блин, опять меня этот... Опять загорелся. То его пилами пилят, то теперь он пошел загорелся. Я хотел как кирпичами затушить. Вот знаете, надо всегда иметь с собой кирпичи, вот чтобы если шел, так и припихнуть его. Получится целое поколение на ладони. Автобус для проведения праздника. Куда же он едет, знает только водитель. Банк Болванк выдает кредиты понарошку с конца 80-х. Ну, все, так знаете, кирпичи, чтобы можно раз такой и притоптал. И притоптал. Бицепсы. Ну вот, наверное, сейчас закончим этот каталог. Еще пару этих комбо сделаем. Давайте быстренько. Ну. Окей, спасибо за моих новых светлячков. Каждый из них был как маленькое желание. Я отпустила их на волю, чтобы посмотреть, куда они полетят. Но они все сгорели. Мы знали, что они не будут жить вечно. Ой, у меня для вас кое-что есть, окей? Оно во вложении. Просто переверните письмо. Переверните его. Переверните снова. Окей, вот оно. Это вам. О, бумажное сердце. Опа. Бумажное сердечко. Автобус. Автобус. И банк. Банк-болванк. Чтобы все стояло. Что? В Little Inferno полно секретов. И я только что нашла такой. Не волнуйтесь, я не скажу вам. Это стало бы спойлером. Но оно правда классный. Ладно, просто нарисую тут кое-что. Ага, будильник плюс цветочки. И скажу вам, что нельзя сжигать эти две вещи вместе. Ха-ха-ха. А есть еще больше комбинаций, чем можно перечислить. С любовью, сахарная пухляшка. А, как мило сжечь. Ну чё, автобус, let's go. Покатили, ребяточки. Уху! Let's go. Бах. Вот такую поездку они не забудут надолго. Все гореть. Все в топку. Пауки. Гореть. О. Я знаю, я хочу в самый конец видео набрать каких-то больших вещей и все это просто закинуть сюда. Ну, горело. Будет отличное окончание видео. На превьюшку пойдет.
О, да. Ну что там у нас последнее? Телевизор. Можно переключать каналы, но везде идет одно и то же. Понятно. Пусть оно тут пока догорает. Ну, по письму. Здесь письмо. Угу. Оперативная сводка погоды. Это будет еще один холодный день, друзья. Снег валит все быстрее и быстрее. Каждый день холоднее предыдущего. Это не может длиться вечно. Разведите уютный огонь и оставайтесь теплее, друзья. Хе-хе. Репортаж с метеозонда над дымовыми трубами над городом. Синоптик. Вот. Такие фокус мало только. Опа. Так. Водочка. Опа, опа. Ты будешь смотреть, как ты будешь гореть. Будет заполнять. Пах. Вот это был взрыв. О, да. Как это приятно. Какие-то помехи. Ну, не важно. Конечно, продолжить. Я решил посмотреть, что это. Так, ну что ж, давайте будем делать квесты. И первый, который нам подсказала наша сахарная тухляшка, будильничек и пакет семян. Пусть они пока идут, а этот пусть догорает уже. С добрым утром, да. Цветение цветов и птицы поют, да. В такие дни такие дети, как ты, должны сидеть уютно за каминчиком, а не разгуливать по подземельям. Так, ну что, давайте будильник и цветы. Давайте сразу, да, несколько, как Витек делает. Чьё-то комбо. Ну, это логично, да? Нет, не Little Inferno, а вот. Не, вот. Чей-то семейный портрет. И где-то было еще. Яйцо, банка. А, вот чья-то кредитка. Вот так сразу. Ну, давай еще где-то. Весенняя пора, это, наверное, вот это поколение. Ну, это сразу паучки. И шо? Что еще у нас? Не захочешь открывать ее утром. Так, господи. А что это, подожди. Поколение. Инферно. Это нет вроде. Интересно, а что это такое? Это, блин. Нет. Ну ладно, пока не знаю. Вот так. Чья-то картина, чья-то кредитка. Так, поколение пока пройдем. Кредиторы. Ну еще банк. Банк-болванк. Давайте ускорим. Вот так все выставим. И тут у нас 3 этих комбинаций. Раз, 2, 3. Нигде не подсматриваю, на чистой логике собираюсь. О, да, все горит. Да, пофиг, давайте пауков сюда. Паучары. Ну, с поколения там точно, там 100% надо что-то вот, паучье яйцо и какое-то что-то еще с ним. Может телевизор? Кстати, может телевизор. Так, а что у нас тут осталось? Вечер кино.
Ну, вечер кино это что? Это попкорн и телек. А ну, можно переключать каналы везде. Нет. О, золотое, кстати. Дополнительный аксессуар. Так. Поколение. Это ж не так, нет. Давайте попробуем. Ну, это, наверное, нет. И почему бы и не попробовать, да, с семейной фотографией? Не знаю даже. Может, просто два яйца этих паучих. Да. Ну, поколение даже не знаю. Так, давайте кукурузу все тут подавим. Ну, вечер кино, скорее всего... Ой, оторвалось. Давайте еще делаю вот это. Семейный портрет. Super Mad Boy Forever. Сюда яичко еще. Картину. Так, пусть наверху. И все, и телек. Яичко. Ну все, ребята, вечер кино с картинами. Пока... Да, так и думал, вот поколение. И вечер кино. Ну что, дело сделано. Сколько? 22 минуты, нифига себе. Давайте тогда что-то еще огромного туда подкинем. Сейчас, чтобы еще такого, знаете, огромного туда закинуть. Давайте, пусть тут горит все очень сильно. Все, покатили. О, нам еще колеса. Все, пусть все горит, все горит. Нафиг. Деньги ручьем. А пока у нас тут... давайте, да. Для этого. Для обложки. Ну, вот такой видос. Пока у нас тут все горит, я, пожалуй, буду заканчивать. Давайте... Не, оставлю на следующее. Вот такое было у нас видео на 22 минут. Игра очень сильно за себя затягивает. Вот, все здесь сделали. Ну, удачи, пока и не замерзайте.